Всем привет! У нас сегодня немного необычная постройка, потому что ее основная часть находится под землей. В недавнем видео я жаловалась на то, что... не жаловалась, но был косяк в том, что я не сделала подвал изначально, и когда его пыталась сделать, он у меня немножечко странно получился, не получилось сделать нормальный выход. И в этот раз я решила исправиться и сделать полностью весь дом в подвале, по сути. То есть подземный дом, многоэтажный даже, насколько я понимаю, Sims позволяет где-то 4 уровня сделать подвала. Но просто дом такой делать мне что-то не сильно хотелось. Я решила придумать какую-нибудь интересную историю. Теперь получить дом миллионера, который скрывается от всех. Не от своих друзей, потому что я там наставила кучу таких мест, где нужно тусить только с друзьями, а одному там будет немного одиноко. Так вот, в самом вверху, получается, на земле есть только маленькая хибарочка такая, то есть такой маленький домик, там он немножечко обставлен, но это все прикрытие, потому что там, в общем, за уголочком есть дверка, там есть лестница, по лестнице вы спускаетесь и получается, вы спускаетесь в основной дом. Или квартиру, не знаю, как это расценивать. Подвальная квартира, наверное, так. Подвальная квартира получилась очень большой. Я сначала думала, что, в общем, будет маловато места, и сразу как бы такой сделала задел на очень-очень большое пространство, потому что я ограничивала выходами наружу, сделала окна и сделала еще, чтобы освещалась немного квартира водой, сделала бассейнички, бассейн, в общем, сделала, и в бассейне сделала окна. Выглядит, кстати, очень прикольно, мне очень понравилась эта идея, особенно когда я там в самом конце доберусь до нижнего бассейна, посмотрите, как это симпатично выглядит, и я думаю, что я это буду еще использовать. Так вот, получается, освещается верхний ярус, первый ярус квартиры за счет дырок в земле, которые я потом закрою, конечно же, растительностью и водой, озерцами, так сказать. Но все задекорировано максимально, потому что история такова, что у нас есть миллионер, который хочет спрятаться от всех и вся, чтобы его не беспокоили, чтобы, не знаю, там не нашли папарацци, еще что-то. И он решил спрятаться от всех и спрятался вот в таком вот красочном ландшафте, в этом домике. Если кто-то и зайдет туда, то увидит только этот маленький развалившийся домик, больше ничего не увидит. Но снизу у него есть все необходимое. Кухня, спальня, есть даже рояль, есть даже стол для настольного тенниса, он потом будет в спальне. Есть и свой бассейн, то есть я на нижнем уровне, на втором уровне я сделала еще бассейн, персональный, полноценный бассейн, в котором можно купаться, и есть там еще один уровень, опускаемся еще ниже. В самом конце я, на самом деле, просто сделала прачечную. Мне захотелось что-то сделать еще на третьем уровне, но я подумала, что это будет уже немножко перебор, потому что сначала я думала, что там еще будет кабинет, но кабинет такое подобие кабинета я вместила на втором уровне вместе со спальней, поэтому просто ушла туда прачечная, но вид через бассейн на прачечную очень прикольный. Я думаю, что я буду использовать именно эту фишечку еще где-нибудь. Так вот, сама эта квартира, она вообще без перегородок, то есть там перегородку имеет только туалет и ванная, и причем туалет я все-таки не забыла и сделала на первом уровне и на втором уровне, то есть все-таки, чтобы не нужно было бегать туда-сюда, если нужно. И я умышленно не сделала все эти перегородки, потому что мне показалось, что и так света мало, и так как-то такая задумка, что все такое кривое, изломанное за счет того, что там, окна здесь. И если бы я еще нарезала это как пирог, мне кажется, не очень было бы красиво, поэтому абсолютно открытое пространство,
на 100% открытое. Все немножечко по углам рассовано, но зато есть место и для кухни, полноценной большой кухни, и для столовой, и даже бар там поместился, самый большой бар. Я, кстати, что-то удивилась, так обновилась линейка баров, давно я их не устанавливала. Я немножко удивилась. Раньше были только вот эти маленькие, не самые симпатичные, а сейчас прям и есть из чего выбрать. Плюс есть место такого типа кинотеатра, где есть диван, подушечки, пуфички, где можно посидеть. Есть имитация камина, вот тот столик, который я очень люблю, вроде как с огнем, и там можно расположиться, просто поболтать, потому что я там расположила много кресел. Есть же еще рояль, плюс такое место типа прихожей, где вот вы спускаетесь, когда по лестнице выходите, вот попадаете в такую импровизированную прихожую. На нижнем уровне там у нас спальня, конечно же, ванная уже хозяйская типа. Ну, как я предполагаю, что все-таки к этому миллионеру ходят гости. И типа кабинет, но он очень просто обставлен, немножко кабинета. И там пространство, чтобы себя чувствовать комфортно в бассейне. Ну, то есть там лежачки, свечи. Я не знаю, зачем свечи, но они хорошо смотрятся возле бассейна. И душ я там установила еще один, чтобы, ну, ты типа выходишь из бассейна, и ты можешь сразу ополоснуться, а не идти через всю квартиру в ванную, чтобы там смыть хлорку, бассейнную воду. Вот. И внизу прачечная, как я уже говорила. Но мы еще до этого дойдем. Ну, собственно говоря, все. Приятного просмотра. Подписывайтесь. Надеюсь, вам понравилось. Ставьте лайк, если понравилось. До следующих построек.